Вопрос. Что происходит с процедурой приемки перепланировки, если в назначенный день члены приемочной комиссии не смогли получить доступ в квартиру? Какой срок установлен регламентом для предоставления повторного доступа и каковы последствия его нарушения? Ответ. Комиссия составляет акт о невозможности доступа. Срок предоставления доступа зависит от региона, а его нарушение может привести к отказу в оформлении акта о завершенной перепланировке.